видел здесь что-то вот часть этого и он сказал что может быть это этому есть значение поэтому он начал очищать все что мы видели здесь и то что он нашел это единственное со современного иисуса которая осталась ну как минимум в Израиле хорошо еще вы можете увидеть террасы о которых мы говорили и с другой стороны мы нашли э, вот э, сторожевую башню Хорошо. И вот что, потому что мы не можем взять вас на другую сторону, мы сделали точно такую же сторожевую башню для вас, чтобы вы могли ее mm -hmm. Со времен Римской империи, осколки от э, лампы, вот это не лампа, а как ее зовут? Вот, что? Ламп по-английски. Лампада. Лампада. Нет, у нее, у нее другой еще. It's светильник. Светильник, да. Вот светильник. То, что мы нашли, это части светильника, которая есть именно со времен Римской империи. Так мы узнали, что это место использовалось во времена Римской империи. Хорошо? Другие вопросы? Зачем сторожевая башня? Да. Ну, охранять угодья свои, да? Виноград. От чего? От кого? От разбойников. Разбой. Разбой. И еще от э, животных. От кого? Да? А? Не только козлов, козлов. Ну, козлов тоже, кстати, берите. чтобы они не ели виноград. Тогда вильный того времени. Вот если вы видите, здесь есть как бы крыша, потому что мы используем ее в то время, когда есть дожди. И вы помните, я сказал, мы не хотим сломать косточки в винограде, да? А здесь нам нужно сломать косточки, потому что в них есть масло. Поэтому, то есть, первое дело, что нужно сделать, это нужно сломать косточки. Или сломать вообще оливки.

не самые молодые у нас, но как раз молодые не могут работать. Сейчас мы его остановили. Сейчас можете подойти немного и посмотреть. Вот, но что-то такое, как грязь, но это, конечно, не грязь, а именно раздавленные оливки. И что мы делаем с этими раздавленными оливками? Мы их ставим собираем. вот в такие вот ага. корзины. Да. Ага. Вот мы их собираем вот так, видите, вот чтобы не попало в дырку. И потом мы идем на второй, второй этап делания масла. И это то, что называется, как бы мы начинаем делать пресс. Это масло. Нажимать да, вот, чтобы она начала капать масло. Пожалуйста, yes. подходите. Oh, yes. Вы видели первое качество. Первое. Первое, видели, первое качество, это когда масло само без вот этой деревянной, ну, как это, бревна. Вот без бревна она начинает капать масло. И это самое лучшее масло, которое вы можете иметь. Экстра-класса. Да, экстра-класса. И вот это масло экстра-класса в то время люди не использовали. Это было только для храма Божьего. Да, для храма Божьего. Для других вещей его не использовали. И здесь, потому что мы помним, что в Библии написано, что первый фрукт, всего что человек имеет, он должен давать Господу. И здесь видно, что первый фрукт, это лучший фрукт, который вы можете иметь. Хорошо. Второй раз они уже э, используют вот это бревно. И здесь есть три камня. Каждый камень это примерно 500 килограмм. И он завязан к этому бревну. Он, как бы его завязывает к бревну. И это начинает делать вот пресс или как бы сказать давить на отойти, корзины. И мы имеем намного больше масла в этом этапе. Это второй этап, и это неплохое масло, это хорошее масло, поэтому его используют для еды и для медикаментов, В то время, конечно. Потом это делают третий раз с теми же тремя э, камнями, но в этот раз уже как бы делает намного больше э, пресса. Mm -hmm. И в третий раз как бы это, это масло не очень хорошее, это плохое масло. Поэтому это масло нельзя использовать для еды, потому что оно просто э, горчит. Не-не, не, не, не горчит, а именно оно грязное. Грязное масло. Не И хороший. поэтому его используют для вот для таких светильников. Его используют для таких процессы. Если вы помните э, Гефсиманский сад, вы помните, где Иисус пошел молиться? И вот Гевсиманский сад на Иврите, э, говорится про него как Олив э, Press Garden, или по-русски э, Маслодавильный сад. Вот он точно так и называется, Маслодавильный сад. И если вы помните, что Иисус, когда Он пошел молиться, Он молился три раза. И третий раз Он начал стекать кровью, вот, потеть кровью. Как будто Он очень-очень был то есть, с, с, сжат снутри. И это очень символично тому, что мы имеем здесь. Потому что мы имеем три этапа, и третий этап это самый сложный этап. И даже когда мы даем свою жизнь Иисусу, первое, первое, что мы чувствуем, это пресс, это давление. Но без этого давления мы никогда не можем дать масло. Хорошо? Любые плотника. Иосифа, его имя Иосиф. Здравствуйте. Здравствуйте. Можете сказать привет Иосифу. Шалом. Шалом. Ну, конечно, на английском хотя бы, чтобы он понял. И, как вы видите, он работает с деревом. И то, что мы знаем, что в то время плотник еще работал из камня. Поэтому вы можете его назвать плотник и строитель в то же время. Хорошо? Вы можете найти очень много странных инструментов, которые он использует. Но некоторые инструменты, вы знаете, с вашего каждого дневного рубанок. использования. Рубанок. За 2000 лет этот рубанок никогда не Измен. изменился. Да, ну, может, немного более металлический, что-то такое. Но та же идея. Конструкция. Смотрите, пожалуйста, на этот камень. Этот камень, чтобы точить инструменты. Хорошо? Это? Этот вид камня, это. Шлифовать. Шлифовать. Да, чтобы ну, шлифовать вот дерево и. Что за да, Именно так. Сколько? Да. Ноль сейчас, потому что вы очень умные, я вас спрошу вот такой вопрос. Что лук? это такое? Лук. Да, лук. Вот сидит плотник и вот убивает каждого. Ответ. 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 От... Ответ. Ответ. Подвес? Перевес. Я, пок... я Отвес. попрошу Иосифа показать вам, что это. Я думаю, вы будете удивлены. Это дрель. Дрель. После занавески. Спасибо большое. Спасибо. Какой хозяйки? Дома. Мария. Нет. Качихи. Вот это Это наша ткачиха, хана. Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте. Чего? Здравствуйте. Привет. Здравствуйте. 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 твой. она с первых времен, поэтому нужно немного подождать, То есть. Не... Okay. То есть то, что мы сделаем здесь, то есть то, что мы делаем здесь, это мы просто вот видите баранов внизу, и мы просто их обстригаем, обстригаем а -а -а. вот этим предметом. Маникюрными ножницами, да? У меня есть такие ножницы. Да? Те же самые, да? Похожи, да. А значит, вы знаете, какие этапы после этого? После этого, как вы видите, оно очень грязное. То, что мы берем с... Да, мы сначала... Русские знают это дело. Ну, значит, вы знаете. Мы их очищаем, потом мы делаем такие мерки. Расчесываем их, чтобы они были вот такими, вот через эти металлические штуки. И сейчас нам нужно сделать, добавить цвет, правильно? Но сегодня вы просто покупаете пакет с цвета, цветом и кладете, правильно? А в, то, а в то время не было красителя. Поэтому нужно думать, как использовать что-то, что они имеют в каждой дневной жизни. Что это? Нитки. Нет. это натуральный цвет барана. Хорошо? Хорошо. А сейчас попробуйте. Лук. И это правильный цвет, лук. Луковые кожурки, да. Мы яйца так красим. да, это тоже самое. Это тоже самое. Не Шафран. Шафран. Сейчас узнали. Гранату. Это очень быстро. Вау, стали? Ракушки какие -то. Перед ракушками. Оливы. Орехи. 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 Сейчас я спрошу вас про эти три, четыре цвета, и все они приходят из одного, из, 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 из одной вещи. Моллюски. И это правильный ответ. Это из моллюска. И чтобы сделать вот... Один килограмм вот с таким цветом нужно больше чем одна тысяча моллюсков. Поэтому Кошмар это очень дорого, очень дорого да, очень сложно. Поэтому только очень-очень очень очень богатые я люди я и даже кингс, э, это я цари, цари. Да? цари имели вот такие вот цвета. Разноцветные, цари. да? А сейчас эти моллюски вымерли, да? Здесь есть. В пункте Пилата, да, было? Да. И сейчас я попрошу Хану, ага, я попрошу Хану показать нам, ну, может некоторые из вас уже знают, как и она как бы делает. да, Придёт. вот делает вот эту нитку Придёт. и делает ее вот такой. Я такой бы, вот, попроще, да. и очень сложная, кстати. Mm. Я, то есть она уже работает в этом очень-очень давно, в 2012 году. Поэтому у нее очень легко получается. Профессионал своего дела. Профессионал это уже после 10 лет, а после 2000 это уже... Слов нет. Она говорит 2017. Не, не убавняется. а не 2011. Нет. Вы думаете, она закончила? Я думаю, вы знаете. Что? что? Ну, что вы нет, ну а вообще вот эту нитку она закончила? Нет. нет, почему? Потому что вы спросили. Потому что я спросил вот... Смотрите, как она выходит. Слышание. Да. Вот чтобы, чтобы мы сделать ее ровненькой. Ровненько. Ничего, просто оставить вот в таких э, Строчные, в в луках. таких клубках к.. к.. вот на пять недель. Обширь, в, о, в Больше не много опять недель? Oh, да? Да. Ну, больше месяца. Да? не, я знаю, просто это много для вас. Это нормально здесь. Все а, Ну, вот именно, все в сравнении. 2000 лет назад, назад это было назад нормально. больше. Ну, thank you very much, Анна. Она очень рада, что вы пришли и увидели ее. Спасибо. Большое спасибо. Экзампл или образцы синагоги, которая была в то время. Если вы придете здесь э, сюда вот, летом, жаркий, жаркое лето, первое, что вы почувствуете, это, это действительно холодно здесь. И здесь холодно, потому что это есть секрет вот этого, как они сделали вот это строение, потому что если выйдете здесь очень высокий потолок, и то, что случается, что э, весь э, горячий, весь горячий воздух пойдет вверх. А холодный воздух спустится вниз, потому что он намного тяжелее. А горячий воздух, если вы видите, здесь есть как бы окна, окна, которые одна за другим. И вот поэтому они как бы будут менять горячий воздух, а холодный воздух будет снижаться. Поэтому они имели э, кондиционер. Чтобы им. Вот такой вот кондиционер. Молодцы. А вот Христос, когда ему вот, да? да, вот, опустили расслабленного вот, да, да, забрали, да. вот, разобрали именно так. Да? Вот это то, что я хотел сейчас сказать. А? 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 Открыли вот, вот, то, что такое. Бук И, бы, конечно, вы понимаете, что а? здесь открыть его намного легче. Да. Что... И вот можно узнать про это строение, что оно пос было построено тем же способом, как две тысячи лет назад. И тем же инструментами, это не инструментами, а именно то, что здесь есть. Вот, если вы посмотрите, здесь есть камень, специальная грязь, которую мы видели, кстати, в террасах, вот это белая, и вот эти деревянные ну, деревья. И все. Здесь нет никакого металла, как вы, ну, мы имеем сегодня внутри наших строений. То, что мы знаем об этом месте, что это место не было религиозным во времена Иисуса, потому что там еще был храм в Иерусалиме. Это место была школа, во-первых. Во-вторых, это место было, школа, во во это место, было э, место, чтобы все вот сидели, как вот мы имеем сейчас, и разговаривали. И только один раз в неделю приходили люди вот сюда, вот в такое место, чтобы читать с Библией, или в то время с храмами. И мы знаем, что Иисус когда-то пришел вот в такое место, как вот, вот эта синагога, и начал читать из Исаии Исаии, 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 Исаии 61. Кто-нибудь из вас знает? Да, вот именно Да? Если кто не знает, может прочитать читает Исаи 61. Но самое главное, что он провозгласил себя миссией для людей, которые были в Господе. Или и то, что случилось потом, во-первых, люди были очень счастливы, потому что они ждали его тысячи лет, он наконец-то стоит перед ними, они ждали это время. Но после этого он рассказал две истории. После этих двух историй они даже попытались его убить, потому что они были очень злы на него. И сегодня мы поймем, почему и что это за две истории. Первая история про... Наймана, я должен Нимана, э, с, сирийского, да? Нимана сирийского. Если вы помните, Илия сказал ему, пойди в, в Иордан, да? Вот, э, реку Иордан семь раз, в да? и ты будешь очищен, да? И второй... пророк Да, Гелисей. и второй пророк, который э, молил Господа, чтобы закрыть небо, это Или. это, Или, Или, да? И вот Или, когда он молился, чтобы закрыли небо, не было дождя в Израиле, там была одна вдова, которая думала, что она съест последнее, что есть у нее, и уже умрет. И вот, да. да. И Или как раз жил у этой вдовы. То есть вы знаете очень хорошо две эти истории. И это нормальные истории, истории истории, это не что-то такое, ну то есть не что-то специальное, вот это нормально читать вот такие две истории. И они читали их каждый, каждую неделю. Это не было что-то большое. Если бы Иисус прочитал только одну историю, это было нормально для них. Но когда он прочитал эти две истории вместе, там был вот такой месяц, вот такое послание, послание которое заставило да, быть очень знаменитой. Что это за послание? Вы знаете? Эти два послания, вот, вот эти два человека, которые были в истории, они двое были, то, что называется, Гой. Что значит Гой это не евреи. И этим самым Иисус хотел показать вот в этих двух историях, что то же самое спасение, которое Он хочет дать евреям, Он еще хочет дать всему миру. И сейчас нужно понять, что в то время евреи ждали, чтобы Иисус пришел и дал им избавление от их врага. То есть они поняли спасение как избавление от их врага, И враг в то победа. время был Римская империя. То есть они думали, что когда он придет, он будет их королем и будет против Римской империи и даст им э, как бы, выигрыш э, э, или э, победу. Э, да, и это то, что он они думали. Но Иисус, когда он говорил, он говорил о небесном спасении. О невестном невестном Поэтому они сказали, это не Мессия, которого мы ждем. Они просто его не поняли. Они не поняли, о чем он говорит. И попытались сбросить его с холма. Конечно, мы знаем, что он не упал с холма, потому что это не было его время. это не было тип того, то есть казни, тип той казни, которую он должен был пройти. Он должен был быть распят на кресте. И спасение, про которое он говорил, он говорил про спасение от греха. Потому что грех ⁇ это самый большой враг человеку, потому что он стоит между человеком и Богом. И когда этот враг был побежден, уже ничего не стоит между человеком и Богом. И, конечно, они его не поняли, и поэтому они до сих пор, даже до сегодняшнего дня ждут еще не сильно. У вас какие-нибудь вопросы есть? Светок. Может, пошлете я делаю Нет, а что эти позируйте? Может, может помедленнее. Самое последнее, что я хочу сказать, что Иисус сказал, что Он есть свет этому миру. И потом Он сказал, что Вы есть свет этому миру. Поэтому мы пытаемся быть светом каждому чему человеку, который приходит ну, в это место. Поэтому мы имеем вот такую вот лампу, вот светильник такой, на, как наш логотип. И чтобы Вы тоже помнили, что Вы тоже свет. Мы хотим дать каждому из вас вот такой небольшой подарок от нас. Хорошо? Не волнуйтесь, намного чище. Хорошо? И вы найдете вот небольшую веревку. И вот эту веревку нужно по... по... Ну, по... Да. И масло, любое масло из дома. Ну, конечно, не машинное масло. Какое-нибудь кухонное масло, да? И просто будьте осторожны, потому что это будет горячее. Хорошо? Большое спасибо вам, что вы пришли. ритуального бассейна, для, бассейна для очищения, такого бассейна, который евреи использовали для очищения. Но это не мифа, это не использовали евреев, это место крещения, купель вот для крещения в этой церкви. А где то самое жилище? Церковь стояла на жилище. А само жилище тут нет.